Вы по внутренностям гадаете. Птичьим хмуро поднял брови хозяин, кроличьим, бараньим, человечьим. Владелец сувенирной лавочки, мужчина средних лет, в потертой жилетке, открыл рот и онемел. Человек в форме вперил в него каменный взгляд. За его спиной трое довольных клиентов гагача передавали друг другу коричневую скляночку, на которой красовалась каллиграфическая надпись: «Алкоголизм вы сопьетесь за полгода». В каком смысле? А лицензия на продажу алкогольной продукции у вас есть? Гость оперся на прилавок, сделав вид, что ничего до этого не спрашивал. Какой там алкоголь? Тряхнул головой хозяин. Змеиный яд на обезьяньем дерьме. Из Камбоджи заказывал. Говорят, от простатит помогает. Один из парней случайно оттолкнул уборщика. Тот замычал, дергая шеи. Затоптался, едва не прокинул ведро. Ребята даже не обернулись, выходя из лавки. Уборщик оглянулся на хозяина оловянными глазенками, вжал кривую голову в плечи и, тихонько блея, продолжил свой хромоногий танец со шваброй. «А зачем людей обманываете?» – вздохнул следователь, изучая табличку «Черный маг» Сергей Белов над прилавком. «Они сами этого хотят», – пожал плечами Белов. «И не хотели бы, сюда бы не пришли». Магазин черной магии за стеной, злая сувенирная лавка, вы серьезно? Конечно нет, злым быть весело, черная магия в моде, как черный юмор и сомнительные комплименты. Если я скажу той девушке, что красота ее глаз скрывает кривизну ног, она сочтет меня интересным. Нет, это никогда не работало. Хозяин сделал скучные глаза, следя за уборщиком, копавшим слюной на пол с прижатой к груди шваброй. «Так вы по делу или просто поболтать? У меня тут слабоумный парень завис». Гость вынул удостоверение. Елецкий, представился он, старший исследователь. Затем водрузил на прилавок портфельчик, щелкнул, выудил папку и протянул хозяину. Заложив палец на нужной странице, серьезно спросил: «Так вы по внутренностям гадаете?» Черт, все эти убитые, пропавшие, вырезки человечины в окрестных мусорках, корпуса тел с вынутыми органами, ужас. Ужасно, что я ничего не чувствую, мне не жаль. Пальцем мне шевельну, чтобы помочь с поисками. Делать мне больше нечего, сами найдут убийцу, пусть даже он успеет разобрать по частям еще парочку горожан. Сегодня опять придет цыганка, она всегда приходит по четвергам. Накупит глазастых оберегов на веревочках, пару колод тарой масел, будет лязгать железнозубым смехом и рассыпаться цветистыми предсказаниями, будет громко и утомительно. Пока еще тихо, с утра стриженный парнишка купил кулончик с единорогом, якобы хранящим девственность. Дурак, хочешь, чтобы дождалась, купи лучше пояс верности. Вечером я поднимусь к себе в комнату и спокойно почитаю. А этот дурачок опять полезет в подвал играть в свои игрушки. Сидит там, возится в грязи, потом от него так несет дерьмом, что даже благовония не спасает, приходится проветривать. Ну, хоть помыться ему мозгов хватает. А вообще, неужели я настолько прочно отгородился от них? Эта стена, выстроенная по кирпичику за все эти годы, с чего же? С чего же началось? Ах, как всегда, отец. Сволочь, если без шуток, то я очень сожалею, но ничем не могу помочь. Белов протер очки и развел руками. «У вас же есть судмедэксперты? Спросите у них. Я обыкновенный шарлатан, да и мы не в кино, чтобы расследование так работало». «Тогда всего один вопрос», – проскопил Елецкий, выкладывая еще пару фотографий. «Что на вашем крыльце делают пятна крови?» «Крови?» – у Белова задергалась щека. «Как? Где?» Он вперился глазами в фотографию, разворачивая и присматриваясь. Наконец вздохнул с облегчением. «А я-то думал, мне не сказал никто. Тут же всего пара капель. Я бы даже и не разглядел». «У нас работа такая», – отчеканил Елецкий, – «разглядывать то, что другие не видят». «Вы не ответили на вопрос». «Я не знаю ответа», – растерянно выдохнул маг. «Может, у кого-то кровь носом пошла. От благовоний такое бывает. Или порезался кто. Но прошлой ночью я спокойно спал в своей постели. Это может кто-то подтвердить?» «Только Хая», – он кивнул на уборщика. «Хая, не Игорем же мне его звать. Он тут вроде талисмана. Создает имидж, живет, как и я, тут же при магазине. Только вот Хая дурачок, то есть совсем, да, Хая?»
Умы-мамф, радостно закивал Хая, подняв на них свои асимметричные рыльцы, измятые в улыбке. Игорф. Остальным переливом сыграла открытая дверь. Стальным переливом сыграла и открытая дверь. Заголосили цветастые юбки, спорхнули шали, затараторила, звеня браслетами чернобровая. «Мой дорогой, все разобрали, все твои амулетики, счастливая твоя рука. Арахиба, хорошую судьбу тебе нагадает, долгих лет тебе, да воссияет над тобой солнце. Ты мой удачливый, мой казенный, мой червовалет». «Гражданочка, потише», — повысил голос Елецкий, буравя глазами Белова. «Значит, единственный, кто может подтвердить, что вы спали в квартире при магазине, это полоумный уборщик. Вы с ним спите вместе? Да что этот гад себе позволяет? Бардак, цирк, балаган. Ладно, выяснили, что спим раздельно, допрос продолжается. Он говорит, есть и другие пропавшие. Говорит, что очень важно, их эксперты нагадали по внутренностям, что людей резали и пытали еще живыми, отрезали им языки и конечности, пускали кровь десятками порезов. И это делал кто-то совсем рядом и совсем недавно. Он был на моем пороге. Психопаты, они мыслят символами. Это наверняка связано с Лавкой, я даже догадываюсь как. Дурака моего жалко. Ему что же на нервы действует это все? А ведь и так мозги набекрень. Голова болит от вони сандала и ладана. Трещотки цыганки, в глазах рябит от этих юбок. Какой-то расхлябанный растаман шаркает по ушам подошвами. О страдание! А где-то мычат без языки обрубки людей, сухо рыдают, скребут культями кирпичи, слез у них не осталось. Кровь на исходе, слишком живо представил картину Забутила. Интересно об убийствах, зачем это? Безразличие к людям не грех, но что заставляет их убивать? Никогда этого не пойму. Я все-таки строил стену, а не гильотину. Повторяю, вы видели вчера Сергея Белова в его комнате. И Белова нервно прогудел Хая, пятясь назад. Белова, черный мать его маг, в своей комнате ночью был, уже крепко надрывался Елецкий, отчаянно жестикулируя. Кривое лицо Хаи сморщилось, как раздавленный помидор. Жалобный скулеж вырывался откуда-то из недр этого помидора. Швабру он выставил перед собой, точно прячась за нее. Следователь махнул рукой. «Я же говорю, IQ, как у кирпича», – подытожил Белов. «Ничегошеньки не соображает, что вокруг происходит. Он пропадал когда-нибудь надолго». «Порченное семя, гнилая кровь», – зловеще процедила Арахиба, тыча бурым пальцем в кретина. «В каком смысле?» – вскинул брови хозяин, не обращая внимания на цыганские фокусы. «Днем нет. Я за ним не слежу, но если бы уходил по ночам, я бы слышал. Лавку запираю, ключ у меня один всегда по себе. Проклятый обречен гореть в аду. Он отлучается из лавки», – поморщился следователь. «Магазин, например». «Нет, покупать он сам не умеет. Я хожу в магазин по мере надобности, а он может готовить простые блюда. Яичницу поджарить, макарон, простенький суп. Дьяволово отродье. Кривая рожа твоя несет черноту и проклятие. То есть на улице не бывает. Ну, он гуляет, сидит на скамеечке в парке или ходит кругами, далеко не уходит, боится потеряться». «Что ж, это верно», – вздохнул Елецкий, делая пометку в блокноте. «Если увидите что-то подозрительное, дайте знать. Конечно». Фамагыфты. Они обернулись, Рахиба размашисто хлестала Хаю связкой бус. Тот жалобно рыдал, пятясь назад. На роже его вспыхнули несколько алых полос. Он мотал головой и хлебковатый поступь семенил в сторону подсобки. «Бесов приплод, грязь человеческая, скот бессловесный, зачем на свет Божий народился такой сукин сын? Ай-ай-ай-ай!» Выл, задыхаясь от плача, дурачок. «Хай-я, хай-я!» Как будто представлялся. «Да уберите же вы ее!» – заревел хозяин. Следователь бросился разнимать драку. Рахиба уже успела загнать Хаю в подсобку, где среди неотделанных стен из рыжего кирпича лупила его по чем попало, впав в какое-то бешенство. «Врешь, не проведешь!» – вопила она. «Чую в тебе паскуду, чую черта!» «Это ты, дрянь, людей изводишь, а ну признавайся!» «А вы, майфуй, ха-ы, а-ы и я!» Гудел, скорчившись за шваброй исполосованный Хая. Бусы разлетались по каморке, весело перестукиваясь. Дурак все голосил на вдохе и на выдохе. «Хы и я, хай и я!» Елецкий наконец догнал гадалку, схватил за локти.
Сбешенная цыганская баба далась непросто, вырвалась, укусила следователя за палец, отпихнула, споткнулась о ногу, врезалась в стену головой. Они боролись еще минут, пока не выдохлись. Елецкий все же защелкнул наручники на запястьях Арахибы. Пока он приходил в себя, его внимание привлекли две детали. Первые были кирпичи. То, что он принял за голые стены, при взгляде в упор оказалось верхней отделкой. Одна из панелей кирпичей торчала из складки. Видно, кто-то из них ткнул локтем в борьбе. Второй деталью был запах. До подсобки не дотягивал царивший в лавочке густой аромат благовония. Здесь пахло иначе. Запыхавшийся следователь дышал часто и глубоко. Еще пара секунд ушла на то, чтобы понять, именно от фальшивого кирпичика тянуло тленом, испражнениями и подгнившим мясом. Он встал и заглянул за панель. Ну, конечно, замочная скважина в железной двери. На пороге подсобки стоял бледный трясущийся хозяин. Елецкий достал табельное, направив на черного мага, и прохрипел: «Открывай!» Однако я выстроил крепкую стену. Когда-нибудь и это должно было закончиться, как заканчивалось все хорошее. Что бы ни радовало меня, мать, сестра, хорошие книги, магическая лавка, все заканчивается, кроме кирпичей. Так что же было первым? Ну, конечно, как всегда, отец. Он не любил меня и пил как сволочь. Маму, конечно, не бил, но скандалы трясли стены каждую неделю. Зато он был без ума от моей младшей сестренки Лины. Она то и дело сваливала на меня сломанные игрушки, мебель и разбитую посуду. Мои попытки объясниться только бесили отца, и он вколачивал в мою маленькую голову ржавыми гвоздями мысль, что мне абсолютно нельзя доверять. Что ж, многие годы мне доверяли слишком многое, слишком верили в мой обман, но это потом, а в то время я узнал главное. Оправдываться нельзя, нужно покорно принимать все тумаки и ругань, тогда они кончаются быстрее. Это был первый кирпич в той стене. В школе нельзя было отвечать, не подняв руки. Еще помню слезы в глазах однокашников, когда за выкрик с места их хлестали линейкой по пальцам. Тянуть руку было бессмысленно, спрашивали лишь тех, кто не знал. Нельзя было сдать того, кто подложил кнопку, тогда другие били больно и бросали в лужи тетради. Нельзя было сказать, что не знаешь виновного, снова линейкой по пальцам. Нельзя было наговорить на себя, уши лопались от криков, потом вызывали мать, отчитывали ее за мое воспитание. Она ходила молчаливой и холодной, отец рвал мои книжки, и это было 100 крат больнее линейки. Я привык молчать, когда меня допрашивали. Это стало очередным кирпичом в стене. Мы росли разными людьми. Я нелюдимым книжным червем без друзей. Лина первой красавица школы, а потом института. Однажды я забирал ее с какой-то вечеринки. Сестра была сильно пьяна, и я почти на себе волок ее домой. На полпути силы покинули ее, и она рухнула без чувств. Одному было не утащить. Звал на помощь, докричался до единственного ночного прохожего. Он оглядел бесчувственное тело Лины, смерил взглядом меня и воткнул мне в ухо кулак. Я ничего не успел заметить, даже не понял, что вырубился. Когда очнулся, Лина лежала на обочине со спущенными штанами, вымазанными кровью и калом. Ублюдка так и не нашли. Все это стало новым кирпичом в стене. И именно после этого отец избил меня так, что не все кости срослись как следует. Его посадили, сестра и мать со мной больше не разговаривают. Я, впрочем, тоже. Челюсть деформирована так, что членораздельно говорить почти не получается. Один глаз смотрит выше другого, нос свернут на бок. Я выгляжу и говорю как кретин, никто не воспринимает меня всерьез. Это стало последним кирпичом в моей стене. Теперь я могу работать за еду у психопата с полным подвалом мычащего человеческого мяса и спокойно читать по вечерам книги, но он не лезет в мои дела, а я не лезу в его. Очень мне нужно знать, зачем и как пытает у людей какой-то сумасшедший владелец мрачной магической лавки, хотя я давно догадывался, что все это ради его колдовства, в которое он на самом деле почему-то верит. А я, во что верю я, хай я. Ты понимаешь, что здесь было? Целая армия полицейских, фотографов, судмедэкспертов и медиков толпилась в запертые лавки. Арахиба увезли, хозяин сидел тут же, закованный в стальные браслеты, жалкий в этих разбитых очках и засаленной жилетке. Хая, как ни в чем не бывало,
забыв об искривленном лице, тер шваброй пол и начинал реветь, едва кто-то пытался ему в этом помешать. «Лавка черной магии», – мрачно скривил рот коллега Елецкого, – «со всеми этими мертвецами и калеками в подвале. Создают зловещую ауру, а я уже почти верю, что на этих вещах висят реальные проклятия. Купите и умрите». А так и было. Иван отрешенно буркнул Елецкий. Злые подарки, он в них верил. Люди приходили к нему за смешными штуками, чтобы в шутку проклясть ближних. Все эти руны и амулеты для гадалок, зуб даю, мы на них найдем следы крови жертв. Глянь-ка, на стойке с порчами. Иван присел, изучая содержимое стеллажа. И потенция, депрессия, диарея. Хочешь заговор на понос? Боюсь представить, из чего он их делает. Из Камбоджи Елецкого передернуло. Белов, что на самом деле было в той настойке с алкоголизмом. Циррозная печень, прозрачным голосом выдавил черный маг, не поднимая головы. Ох. Эксперт в перчатках поставил на прилавок книгу, здоровенный рукописный фолиант под старину. Ручной работы, кропотливый, долгий, любовный, открыл на середине. Удовлетворенно кивнул. А как же иначе? Или оригинал Некрономикона может быть написан томатным соком? Будем выяснять, чья кровь. Я бы еще материал переплета изучил. Нет, ну ты только глянь на ценник. Елецкий смерил его таким взглядом, что эксперт стушевался и пошел за пакетиком для улик. Мимо проволокся, кивая распухшей губой носа, довольно хая. Он все так же возил свои швабры, радостно пялись на всю суету асимметричными заплывшими глазками. Тряпка на швабре давно была сухая. Вот и все, закрылась лавочка за стеной. Найду, куда еще пристроиться. Дурак, он же дурак, от него скрывать нечего. Я даже не прячу улыбку. Все думают, что я ничего не понял, если понял, то уже забыл. Елецкий поворачивается ко мне и вздыхает. Понимаешь, браток, с кем ты жил все это время? И ведь не убил же он тебя. Эх, будь у тебя мозги на месте, вот ведь черт, он же вообще не соображает, что вокруг него происходит. Мым, киваю я, скались кривой своей малозубой пастью. Мне умбим был. Именно. Вся эта история только что стала еще одним кирпичом. За ней будет другая, потом следующая. Они никогда не закончатся. Я никогда не перестану строить свою стену. За ней уютнее, за ней безопаснее. Насилие не порождает насилие, оно порождает бездействие. Это они не соображают, что вокруг них происходит. А вот я давно понял кое-что, о чем они не догадываются. Одну очень важную свою особенность. У меня есть рот, но я должен мычать.